Причиной лечения мокрого кашля. Мокрым, влажным, продуктивным называют кашель, при котором наблюдается отделение секрета от трахеобронхиального дерева или мокроты. Мокрый кашель ребенка – ожидаемый симптом при поражении органов респираторного тракта, выстилаемых мерцательным эпителием. Причиной бронхиальный секрет образуется постоянно, так как является субстратом механизма мукоцилиарного клиренса. В норме он умеренно вязкий, состоит преимущественно из слизи, которая собирает частицы пыли, микроорганизмы, попадающие извне. Количество такого секрета небольшое, он выводится с помощью физиологического кашля. При заболевании, будь то инфекция или поражение респираторной системы и инфекционной этиологии, для очищения бронхов задействуется дренаж. Бокаловидные клетки мерцательного эпителия активно продуцируют слизь, которая более вязкая и густая по сравнению с обычным секретом. Этой слизи больше, поэтому кашлевые толчки наблюдаются чаще по мере скопления мокроты. Таким образом, кашель с мокротой у ребенка провоцирует инфекционные поражения дыхательных путей, муковисцидоз, бронхоэктатическая болезнь, врожденные пороки развития респираторной системы, абсцесс легкого. Стоит рассмотреть отдельно синдром постназального затека, который ошибочно воспринимается в качестве патологии с продуктивным кашлем. Такие заболевания, как синусит, аденоидит, сопровождаются продукцией слизи, стекающей по задней стенке глотки и скапливающейся в дыхательных путях. Откашливание подобного псевдосекрета выглядит похожим на настоящий кашель. Бронхиальная астма характеризуется выделением в конце приступа вязкой, стекловидной мокроты, однако ее сложно отнести в группу заболеваний с продуктивным кашлем. Мокрота в конце приступа откашливается и при коклюше, который принято считать классической детской инфекцией. Симптомы, наблюдающиеся вместе с влажным кашлем. Мокрый кашель у ребенка 2 года или другого возраста редко является единственным признаком заболевания, хотя при обильном секрете или навязчивом кашле этот симптом может стать доминирующим. Для респираторных инфекций, муковисцидоза и бронхоэктатической болезни характерное повышение температуры тела, выраженное слабость, вялость, озноб, тошнота, рвота, отсутствие аппетита как проявление интоксикации. Кашель с отделением мокроты слизистого или слизисто-гнойного характера. При муковисцидозе секрет очень вязкий и густой. Наличие дополнительных проявлений поражения пищеварительного тракта при муковисцидозе, ринит и герпетические высыпания в области носогубного треугольника при ряде вирусных инфекций. Если влажный кашель наблюдается длительное время и заболевание протекает хронически, ребенок теряет массу тела, выглядит истощенным и не стремится участвовать в подвижных играх. Абсцесс легкого – это гнойное воспаление, ограниченное капсулой. Возникает как осложнение гнойных процессов в нелегочной локализации, например, остеомиелита, вследствие плеврита, травмы, аспирации инородного тела и нарушения проходимости бронха. Абсцесс выглядит как полость или несколько полостей, заполненных гноем. Характерна высокая лихорадка с проливными потами, сильная слабость. При вскрытии абсцесса выделяется обильная гнойная мокрота с неприятным гнилостным запахом. При пороках развития органов дыхания симптомы отличаются тем, что проявляются часто в первые часы или дни жизни. Наличие трахеопищеводного свища приводит к тому, что пища оказывается в трахее, наблюдается упорный кашель, удушье. Слабость бронхиальной стенки способствует снижению активности эвакуации слизей, в результате чего присоединяется вторичная инфекция. Возникает бронхит или пневмония. Если поражение бронхов легких характеризуется постоянными рецидивами, стоит провести диагностику врожденной патологии, поскольку при стандартном осмотре ее выявить трудно. Диагностика, понять, по какой причине ребенок кашляет, очень важно. Постановка предварительного диагноза осуществляется при осмотре, оценивается общее состояние пациента, показатели температуры тела, длительность заболевания. При респираторных инфекциях болезнь начинается внезапно или после короткого продромального периода, в который входит слабость, нарушение аппетита. Для хронических заболеваний характерно затяжное течение с продолжительным кашлем, повышением температуры тела, частые обострения. В стандартный перечень исследований входит общеклинический биохимический анализ крови, общий анализ мокроты, посев мокроты на питательной среды с определением антибиотикочувствительности, рентгенография органов грудной клетки. Если состояние пациента удовлетворительно и мокрый кашель выполняет физиологическую функцию очищения бронхов, проведение лабораторно
Инструментальной диагностики может не понадобиться, поскольку нет необходимости дифференцировать предполагаемое заболевание с каким-либо иным. Лечение. Чем лечить мокрый кашель у ребенка? Воздух в помещении должен быть прохладным и увлажненным. Пищу готовить лучше легкоусвояемую, нежирную. Также не стоит заставлять ребенка съедать все без остатка, если у него нет аппетита, достаточно утолить легкий голод. Взамен нужно обильное питье, вода, чай, компот из сухофруктов, морс, который облегчит отхождение мокроты и поможет справляться с интоксикацией, если повышена температура тела. Промывание носа физиологическим раствором даст возможность избежать высыхания носовой слизи. Несколько раз в сутки необходимо капать от 3 до 5 капель в каждую ноздрю. Фармацевтические препараты делятся на противокашлевые и улучшающие кашель. Противокашлевые средства либексин, глауцин, кодеин нужны при навязчивом сухом кашле при подготовке к операциям, диагностическим исследованиям, бронхоскопии. Они используются при коклюше из-за особенностей кашля при этом заболевании. При мокром кашле противопоказаны. Если бронхиальный секрет не выводится, то застаивается в нижних отделах дыхательных путей, что спровоцирует тяжелые осложнения. Муколитики ацетилцистеин, лазолван нужны, когда мокрота вязкая отделяется с трудом, а кашель необходимо стимулировать. Помочь в этом случае могут также отхаркивающие средства на растительной основе, которые способствуют эвакуации мокроты, препараты Алтея, термопсиса. Если же ребенок достаточно продуктивно кашляет, сам принимать такие лекарства нецелесообразно и даже вредно, они увеличивают объем секрета и, соответственно, заставляют пациента кашлять чаще и сильнее, без какой-либо дополнительной для него пользы. Важно знать, что детям младше 2 лет муколитические средства назначать не рекомендуется по причине слабости кашлевого толчка. В силу возрастных особенностей, нельзя одновременно принимать и муколитики, и противокашлевые препараты. Нет необходимости использовать муколитики при сухом кашле, сопровождающем воспаление верхних дыхательных путей. Стоит также упомянуть жаропонижающую терапию, которая нередко используется в качестве компонента лечения инфекционных заболеваний. Нужно понимать, что лихорадка – это свидетельство иммунной реактивности организма, иначе говоря, его борьбы с инфекционным процессом. Граница температуры, которую можно сбивать, указывается для детей в пределах 38-38,5 градусов Цельсия. Применять для лечения кашля средства, содержащие смесь парацетамола и антигистаминного вещества, нельзя, они снизят температуру и создадут иллюзию улучшения состояния, а бактерии или вирусы не встретят сопротивления. То же самое касается ацетилсалициловой кислоты, аспирина и метамизола натрия, анальгина. Аспирин в детском возрасте применяться не должен в связи с риском развития печеночной недостаточности. Анальгин способен вызвать агранулоцитоз, состояние, при котором в крови такие клетки, как нейтрофилы, отсутствуют или наблюдаются в единичном количестве. Любые методы лечения можно применять только после консультации педиатра. Дети младшей возрастной группы не могут рассказать о своих жалобах, поэтому без осмотра специалиста сложно установить правильный диагноз. Кашель ребенка должен восприниматься как симптом, требующий грамотной терапии и четких показаний для приема медикаментов. Читайте далее, как народными средствами можно вылечить ребенку кашель. Как правильно лечить ребенка, если у него началось заболевание? Чем лечить заболевание у ребенка? Чем лечить кашель, который появляется из-за прорезывания зубов?